Все поэты — тревожные, грустные птицы. Те отстали от стаи, а эти попали в селки. Поднимаются ввысь, чтобы на небесах угнездиться. Покидают те гнезда, что людям обычным близки. И звучит над землей одинокая, долгая песня. Всяк поет о своем, попадая с душой в резонанс. Непрекаянно птичья, разверзнутая поднебесье, вечным зовом манила едва оперившихся нас. Кто убит на лету равнодушием чьим-то и злостью, кто-то к клетке привык и теряет желание петь, я на этой земле, занесенная временем гостья, не берет меня пуля и крыльев не путает сеть.